Начинаем стрим, начинаем общаться. В прямом эфире я с вами, Степанов Максим Викторович. И сегодня я вам отвечаю на вопросы, на которые, в общем-то, вы отвечали в Телеграме. Да, давайте, друзья, мы заранее перед всякими разными стримами, прямыми эфирами, я буду вас предупреждать и задавать вам вопросы, делать опрос, где будем выбирать темы сообща. Ну, чтобы я уже знал, как бы, на что мне конкретно вам отвечать, чтобы вам было интересно, мне было интересно. Поэтому так. Так, Герман Зупфер здесь, приветствую. Привет, Макс. Давайте, друзья, пока собираемся, пока разогреваемся. Сделал я вместо вчерашнего стрима, да, мне по вторникам обычно там как бы был стрим, но я решил сегодня что-то его сделать сегодня. Вот так вот, по разным причинам. Решил проверить. Во-первых, в среду я ни разу не проводил. Будет интересно просто сравнить, так сказать, посещаемость, ну и вообще так, отзыв, да, отклик. Эксперименты провожу на ютубе у себя. Это раз. Ну и плюс вчера просто не успел, замотался. Что-то много дел. И вчера выложил новое видео. Смотрели? Отлично, мне кажется, получилось. И набрало очень много просмотров. Спасибо вам за поддержку, друзья, за лайки, за комментарии. Все это, по идее, дает ютубу, алгоритм ютуба понять, что мои видео интересны зрителям. И, соответственно, их он будет немножко рекомендовать, где-то продвигать. Поэтому мне ваша поддержка очень нужна, очень важна. Поэтому лайки, комментарии, делитесь с друзьями, сделайте флешмоб. У вас есть социальные страницы, ВКонтакте, в Фейсбуке, в общем, везде же вы есть. Поэтому делитесь, репостите, окей? Вот, это я вчера выложил, как правильно базарить и подметь под себя. Так я назвал это видео, потому что, в принципе, об этом я и рассказываю. Там, да, делюсь историей своей из личной жизни, из школьной истории, да, где меня там возле школы поджидали группа, так сказать, старших товарищей, и с ними я там общался. Вот. А сегодня я демонтировал видео по медитации. Оно выйдет в субботу. Уже запланировал, уже загрузил его на канале. Поэтому в 13:00 в субботу ждите продолжения контента про медитацию, про то, что необходимо для саморазвития. Скажем так, сегодня вот в теме стрима сегодняшнего я немножко вам поясню, что я имею в виду под медитацией, под осознанностью, под самообороной вообще. Потому что до меня сегодня еще раз, очередной раз дошло, как бы, еще один уровень понимания того, чем я занимаюсь, почему я стал этим заниматься, и чем я дальше хочу заниматься. Интересно, то есть занимаюсь одним и тем же, а понимаю под разными, так сказать, точками, так сказать, под разными углами зрения. Окей, значит, про медитацию рассказал, такие новости рассказываю, делюсь новостями. Соответственно, что еще? Завтра выйдет видюшка Octagon Fighting Академия, где я вел. Ну, я уже эту видюшку выкладывал, просто там пришлось немножко подредактировать, потому что ютубчик зацепился за какие-то авторские права, я не такую музыку там где-то использовал. Ну, неважно. Вот я это переделал, завтра выложу. Можете еще раз заценить, как я тренировал год назад в самом популярном клубе ММА в Словакии, в Братиславе. Вот Илья Шкондрич меня пригласил. Это главный организатор ММА. Вот, я там работал какое-то время, до карантина. А потом случился коронавирус, и все, работа моя закончилась. И сейчас я уже сам по себе на вольных хлебах, как говорится. Вот, с вами больше, да, общаюсь. Коронавирус вытолкнул меня в YouTube, вытолкнул меня в интернет. И, соответственно, благодаря коронавирусу, друзья, я имею счастье общаться с вами. Так, ну что там, собираемся? Что-то не особо горячо я вижу. Так, давайте я открою в ноутбуке, потому что у меня в чатике нужно видеть, кто здесь присутствует. И если вы пишете что-нибудь матершинное, то я вам не буду блокировать ваши комментарии. Окей? Так, главная страница здесь. Да, друзья, хорошая практика. Вчера мне показалось, что это очень полезно, интересно, когда я делаю предварительно сначала опрос в Телеграме. Давайте сейчас в Телеграме. А также на вкладке сообщества здесь в Ютубе. То есть я говорю так и так. Прямой эфир будет завтра. И давайте выберем темы. Ну, какие-нибудь там темы, 2-3 темы какой-нибудь накину, да, какие-нибудь варианты.
То есть какую тему разогнать как опцию. И можете комментарий еще дополнительно свой написать. Ну, какую-то отдельную тему. Например, в Телеграме так люди и сделали. Сейчас я открою Телеграм и посмотрю, какие темы выбрали здесь. Еще раз. Значит, смотрите. Я предложил темы такие. Первое. Про самооборону и боевые единоборства. Ну, это понятно, да? Вторая тема. Про медитацию и осознанность. И третья тема. Про политику и всякую гадость. Ну, такой вбросик сделал, да? 3 варианта. Выбирайте. Соответственно, в Телеграме голосование прошло следующим образом. 56% проголосовали за самооборону и боевые единоборства. 33% проголосовали за медитацию и осознанность. И 11% проголосовали за политику и всякую гадость. Вот так. Александр Лукьянов написал: классные темы, классный канал, классный тренер. Спасибо. Так, и он пишет: по-моему, становится все интереснее и интереснее. Друзья, я надеюсь, что становится все интереснее и интереснее. Я вот вижу даже это по аналитике в Ютубе, в канале, подписчики растут. Комментарии становятся больше. Ну, то есть реально как бы... Ну и монеточки стало больше немножко. Так, чуть-чуть все-таки, но видно. Как-то я стал более опытный блогер, ютубер все-таки. И видео лучше оптимизирую, названия придумал, картинки научился делать. Превьюшки, короче говоря, да, превьюшки. Тоже, как-то тоже учусь, знаете ли, потихоньку. Не сдаюсь. Как-то лягушка в банке с молоком. Так, соответственно, Говор Лавр пишет здесь, что про самооборону и единоборство хочется. Какие фишечки можно взять с разных видов боевых искусств для самообороны? А какие боевые искусства работают при самообороне? Какие нет? Интересный вопрос. Я думаю, всем будет интересен. Дальше. Николай Иванилов. Старинный мой ученик. Возможно разобрать поведение в условных ситуациях, пишет Николай. Например, ты сидишь на лавочке, подходят 2 агрессивно настроенных человека. Что делать? Или в зале ожидания у кого-то с ножом крышу снесло. Вот то, что нам написали в Телеграме. Такие заявки, дорогие друзья. Теперь я зайду во вкладку сообщества у нас. Как у нас? Про самооборону и боевые единоборства во вкладке сообщества на Ютубе проголосовали 43% голосующих. За медитацию и осознанность проголосовали 38%. И за политику 19%. Вот так получилось. Даже больше, чем в Телеграме. Окей, друзья, еще раз напоминаю, будем с вами общаться, поддерживать контакт, связь в Телеграме. И по вкладке сообщества, где я буду выкладывать свои новости, посты, анонсы и так далее. Окей? Договорились? Вы прям пишите, не стесняйтесь. Вот как, например, здесь мне написал гражданин сам. Макс, привет, осознанность и медитация тема для меня не освоенная, поэтому интересная. А вопрос единоборств, думаю, коснемся в процессе. А политика дело скользкое. Хотя, если интерес возникнет, можно. Так что вот так. Видите, можно все охватить. Все крутится, вертится вокруг, так сказать, нашей самообороны. Все эти темы. И политика здесь тоже замешана каким-то образом. Если у вас есть вопросы, почему я так считаю, объясню, друзья. Ну что, переходим. Я думаю, надо уже начинать мне темы, которые я сегодня вам предлагать буду про самооборону. Стримчик сегодняшний я назвал коротким названием, потом его немножко удлиню. Назвал я «Само» и «Оборона». То есть я разделил это слово на 2 составных части. Друзья, рассказываю тематику. Так, со всеми поздоровался. Так, Горлова, привет, приветствую. Герман Зубфер пишет про медитацию, плюсик ставит. Окей. Да, давайте я еще подожду, да, кто может еще подтянется. Потому что Германа вижу. Говора Лавра вижу. Почему-то капслоком, ну тоже ничего. Вот, я пишу вам привет, друзья. Напоминаю, други мои, в чате здесь есть внизу кнопочка с нарисованным долларом. Это для желающих как-то меня отблагодарить, да, какой-то донатик мне кинуть. Буду весьма признателен. Так, с чего же Максиму Викторовичу разогнать тему?
очередной раз сегодня осознал, чем же я все-таки занимаюсь. Почему именно самообороной? Почему это слово меня устраивает, да, в отличие от некоторых моих коллег, да, которые говорят, что самооборона слишком пассивное слово, типа оно не выражает, так сказать, вот этой вот, активной жизненной позиции. Ну, смотрите, самооборона это слово, состоящее из двух слов. И поэтому я разделил его сегодня и сделал название этого стрима как «Само» и «Оборона». Понимаете? Теперь давайте задумаемся над этими словами. Какое они вот, ну, какие ассоциации возникают у вас? Я вот когда эти слова разделил, это слово разделил, кстати говоря, в английском языке пишется отдельно же, да, self и потом defense, как бы два слова. И это, блин, очень мудро, это очень правильно. Вот смотрите, само, как я уже объяснял, какие ассоциации? Это больше движение куда-то внутрь, это что-то внутреннее. Это знаете, как вот в боевых искусствах есть внутренний стиль, а есть внешний стиль, да? Ну, знаете, такое деление, оно, конечно, условное, но, тем не менее, отражает, как сказать, тенденцию, да, вот в процессе обучения, к чему больше стремятся адепты, неофиты того или иного направления. То есть внутренние стили, они больше вот идут внутрь сознания, изучают свою психологию, а внешние стили, они в основном идут куда? Наружу, такие экстраверты и интроверты, да. То есть внешние стили, они больше уделяют внимание укреплению своей телесности, мышцам, физической культуре. И таким образом мы видим в слое самообороны как бы разнонаправленные такие вектора, понимаете? Они как бы в разные стороны направлены, но тем не менее они же как-то связаны, они вот одно за другое цепляются. То есть если само это что-то внутрь, а оборона это что-то наружу, и эта оборона то, что наружу, но охраняет это то, что внутри, понимаете? И получается, что с самого детства мне было интересно и самопознание, опять же здесь слово само, чувствуете, да? Самопознание, саморазвитие, самореализация, самостоятельность. То есть разобраться с своими внутренними процессами, со своим внутренним миром. То есть такая интроверсия такая больше, да? Но когда вот это само, такое, знаете, как без скорлупы, без... Вы познали, как улитка, забывшая свой домик у себя дома, да, где-то в кустиках, то она сталкивается с внешним миром, который агрессивен, достаточно враждебен, тверд, колюч, холоден, в общем-то опасен, понимаете? И вот это ядро, да, вот представьте, вот я в детстве такой любознательный мальчишка, да, все мне так интересно, любопытно, вот, и внутри, как это все происходит, такое самопознание, изучение через любопытство, через познание мира, через книги. А когда сталкиваешься с реальной жизнью, то ты понимаешь, что очень сложно быть таким открытым, искренним, откровенным, потому что это воспринимается как слабость. Этим пользуются те люди, которые, ну не то чтобы у них там само хуже или лучше, у них просто другое само, понимаете, у них это само, оно такое, ну такое простое, понятное, у них в основном больше как бы все наружу идет. И вот они когда видят вот это вот само незащищенное, они начинают его тыкать, щипать, кусать, пинать и так далее. И тогда задумываешься, или нечто задумывается о том, как этому само, которое внутри себя, внутренний мир, да, как ему противопоставить себя вот этим внешним агрессиям, как ему жить и существовать в этом мире окружающем, понимаете? Включается инстинкт самосохранения, да, инстинкт выживания, и включается уровень обороны. То есть оборона это как некая, я не знаю, как некая кожа, что ли, да, толстая, которая наращивается, утолщается, как некая шкура, да, вокруг этого самого, как некая оболочка, как некий щит, да, то есть самооборона, это же, в принципе, оборона, это как гард, это как некая оборонная стена, да, как некий оборонный черта, чур меня чур, да, там, вот такие штуки, как некий щит, как некая стена, да, за которой вот ты прячешься. Хорошо, что если она мобильная, там ты можешь перемещаться, где-то открывать эти ворота, чтобы запускать своих, которые по духу, на одной волне, да. То есть
ваше само и их само, оно сходится, вы на одной волне. Э, И таким образом, какой бы ни был человек, допустим, интроверт, он все-таки в какие-то моменты жизни вынужден задумываться о том, ну, как ему выживать. То есть базовая потребность, даже вот мы возьмем пирамиду Абрахама, прости господи, Маслоу, да? Почему, прости господи? Абрахам Маслоу, да, кстати говоря. По-моему, даже какие-то у него предки там русские. В общем, какой-то наш россиянин. Придумал эту пирамиду, ну как придумал, он ее просто оформил в виде каких-то неких суждений, умозаключений. Вот, и где базовая потребность, это вот как раз базовая потребность заключается в инстинкте самосохранения. Потому что без удовлетворения этой базовой потребности невозможно дальнейшее развитие, понимаете? Невозможно выйти на вершину пирамиды, где у Маслоу, по-моему, стоит, какое-то слово забыл, что-то там тоже самоактуализация. Вот, самоактуализация, понимаете? Ну, это как самореализация. То есть вы должны, или хотите, или можете. Короче, есть такое течение, есть такая тенденция, да? Вас влечет к чему-то такому творческому. Вы должны раскрыть свои способности, свои какие-то желания, как-то быть. То есть, по сути, мы все хотим одного и того же, да? Мира, добра, любви, чтобы все было хорошо, чтобы все было любопытно, интересно. Эх, вот такое вот все, да? Но в результате в жизни мы видим, что так не бывает, да? Так не бывает, потому что, ну, есть такие гипотезы, что это в силу просто ограниченности человеческого сознания, невежества. Я с этим согласен, в принципе, да? Потому что и пословицы за это говорят, да, учение света, не учение тьма. Вот как-то в таком духе, да? И что самый большой грех – это невежество. Поэтому приходится как-то вот этому само выстраивать свою оборону. И таким образом люди-то идут заниматься боевыми единоборствами, там, боевыми искусствами, чтобы себя как-то защитить и свою базовую потребность удовлетворить, чтобы потом дальше развиваться. Ну, правда, до этого не у всех доходит, конечно. Потому что, может, некоторые и не хотели особо развиваться, а некоторые застревают на уровне, ну, типа спортивных достижений, там, медальки, там, места, пояса, там, и так далее, разряды. Это же все очень круто. Погоня за славой, погоня за внешними атрибутами, вот это вот тщеславие, уважение, да? А некоторые увлекаются обратной стороной, то есть они изнутри, они уходят слишком наружу, становятся слишком поверхностными и слишком сильно уделяют внимание развитию своих вот этих телесностей, физкультуры, вот это вот мышцы, чтобы были, чтобы жесткость такая была, агрессия, брутальность. Это тоже нужно, это тоже нужно. Короче говоря, в чем мое, так сказать, отличие, да, ребята? То, что я пытаюсь объять необъятное, да, и изучать, исследовать как внутри, так и снаружи, и в то же время объединить все это, понимаете? Блин, ну упрощенно говорят, добро должно быть с кулаками, да, только, конечно, можно эту пословицу понять как угодно, да, там, трактовать. Ну, вот вкратце, то можно вот так сказать, да, добро, то есть некое изначальное, изначальное стремление к миру, к любви, то, что внутри само, конечно, почему-то я наделяю такими положительными качествами. И с кулаками. Кулаки – это как раз оборона, то есть некий арсенал технических средств, инструментарий для того, чтобы, ну, система личной безопасности, э, система рукопашного боя, да, для того, чтобы, блин, в случае, если нашему тельцу хотят повредить каким-то образом, то есть буквально подобраться к нашим внешним рубежам, мы-то многослойные, как говорил философ Шрек. То есть начинаемся мы не только здесь в голове, мы еще и наше тело, оно тоже мыслит. Это слои эпителия, эпидермиса, дальше там идет кровеносная система, мышцы и так далее. Из чего мы только не состоим, из костей и так далее. А кроме того, мы же еще и, так сказать, обладаем некой духовностью, соответственно, да, некой ментальностью, некой психической составляющей. И это мы тоже должны защитить. Представляете, как можно широко трактовать вот понятие самообороны.
То есть самооборона это не только когда на вас физическое нападение происходит, но когда и психологически вас пытаются как-то подавить, как-то унизить, как-то вот что-то у вас отнять. То, что у вас внутри, внутреннее, ну, не знаю, достоинство, да, ваше право на свободу. Вот так вот, ребята, все сам. Итак, Говард Лауэр пишет, само, сам, один, самостоятельно, независимый от других. Ну, в общем-то, да. Тут вот Говард Лауэр совершенно прав. Ты выделил, наверное, мою основную черту характера. Есть такое. Такой ярко выраженный эгоист, да? Индивидуалист, скажем, да, так будет более мягко звучать, да? Эгоист как-то нарицательно звучит. А вот индивидуалист, ну вот такой человек, да. То есть такая вот самость у меня. Мне интересно вот больше внутренний свой мир, нежели внешний. Причем это с детства, на самом деле, я вот замечал, и почему-то я особо не испытывал по этому поводу каких-то, ну, угрызений совести, что ли, или каких-то неудобств. То есть в то время, когда мальчишки, например, или там, ну, мальчишки или мужчины, когда соседи, ну, близкие люди, да, занимались чем-то типа футбол, типа машины обсуждали, какие-то, то есть такие разговоры, да, такие вот. Мне почему-то всегда это было как-то неинтересно. Не знаю, почему-то вообще не цепляло. Машинки, ну, прикольно. Футбол, ну, окей. Как-то не фанател вообще вот по этим таким, знаете, сугубо, вот, ну это же мужские темы. Это же, блядь, ты что, мужик или не мужик? Ну, это, блядь, чтобы был футбол, правильно? Это то связующее, вот те связующие интересы, которые объединяют, ну, практически большинство самцов, да, самцов. То есть мужского пола, да, представители мужского пола. Это какие-то спортивные игры, типа футбола или хоккея. Это машины, конечно же, как они устроены, какой марки, с какой скоростью они разгоняются, ну и так далее, вот это все. А ну и плюс еще, конечно, телки, бабы, как они их называют, и все такое. И сколько было у него этих телок, баб и все такое. Конечно, ты понимаешь, что пиздит он, конечно, пиздит как русский. Почему-то русский. В общем, врет, неправду говорит человек. Поржать на чем-то таким вот грубым, пошлым, таким, знаете. Какой-то я все-таки не мужик. Ну да ладно. Так. Говард Лауэр пишет, на мой взгляд, самооборона быть независимым от окружающих агрессивных факторов, то есть противостояние им. Да, Говард Лауэр, ты совершенно прав. Совершенно прав. Но я предлагаю копать еще глубже. Я предлагаю копать еще глубже, потому что здесь у тебя больше направленность как бы вовне. То есть от окружающих агрессивных факторов. А я предлагаю самооборону еще рассмотреть как защиту от внутренних агрессивных факторов, понимаешь? Нет, не с микробами бороться и бактериями, конечно, и с вирусами. Хотя, конечно, тоже можно, да? Медицина в этом смысле тоже некая такая самооборона. А я про медитацию, друзья, про осознанность. Вот мы немножко мотик перекинули, да, на другую тему, которую я вчера вам предложил. Потому что здесь тоже нужна оборона, здесь нужна внимательность, бдительность, здесь нужно присутствие. Потому что это очень важное качество именно для самообороны. Вы должны быть бдительны, но не только вовне, но еще и внутри себя. И понимать, что у вас там происходит. Потому что ваш внутренний мир, он реагирует на проявление внешнего мира. Каким образом, да? Какие у вас мысли появляются? Какие у вас настроения? Какие эмоции вы испытываете? Не раскручиваете ли вы эти эмоции? Не драматизируете ли вы? Понимаете, о чем я говорю? То есть в эти вот сорняки, которые внутри, ну это уже такой прям духовно-религиозно, сейчас начну, такие греховные помыслы, как это называется у христиан, да, у старцев, у этих вот христианских отцов, это называется греховные помыслы. И лучше, конечно, справляться с грехами на фазе, когда вот они только-только появляются в виде вот этих вот мыслишек таких, да, таких каких-то пожеланий, каких-то вот таких вот, вот такой вот легких импульсов. И тут вы такие раз и придушили, понимаете?
Вы их заметили, вы просто свое внимание, свет внимания туда направили и хопочки, и сделали. А также ваше внимание, это то, что внутри. Мы и есть сознание и внимание. Это вот как бы наша внутренняя составляющая. Его же постоянно перехватывают все. И снаружи, и внутри. Вирусы разные. То есть если гены это биологические такие, то мем это как раз вот такие гены, да, которые культурные гены, которые западают к кому-то внутрь, начинают вас где-то изнутри формировать или деформировать, разрушать вас изнутри, понимаете? Здесь тоже нужна оборона, здесь тоже нужна бдительность. И поэтому один из хороших тренингов и инструментов воспитания стойкости духа, внимательности, развития внимательности, бдительности, охраны, это как раз занятие медитацией. Когда вы боретесь со сном, когда вы боретесь ну, вот с этим вот, с искажениями, которые возникают в уме, отвлечение вашего внимания, так или иначе происходит. И вы тренируете вот этот вот стержень и внимательность. Это, знаете, как можно с этой точки зрения даже рассматривать медитацию как, точнее, указание на медитацию в Новом Завете. Помните, когда ночь перед тем, как Иисуса Христа ну, схватили, арестовали вот эти вот местные там ОМОНовцы. И когда он просил своих апостолов, типа, не спите, ребята, бодрствуйте. Такой призыв, да? Помните это место в Новом Завете? Но они все заснули, они все спали. Удивительная картина. То есть, ну, я вот когда читал, я читал несколько раз этот кусочек из Нового Завета, это меня очень цепляло, поражало. То есть, их учитель, свет, так сказать, явно, четко им говорит, ребята, сейчас нужно бодрствовать, не спать, смотреть внимательно, будьте внимательными. И они засыпают, они борются с сном, почему какая-то вот, вот, представьте себе, да, как во время медитации тоже такое наваливается, вот такая волна плотная, такая вязкая, вот это вот сон, да, когда вот мысли запутываются, сознание омрачается. Но что-то внутри тебе говорит голосом Иисуса, да, типа не спи, бодрствуй. Ты такой выходишь из этого состояния оцепенения, это реально оцепенение. Ну что, давайте, ребята, здороваться, кто у нас здесь есть, давайте, пишите плюсики, пишите приветики. Мне кажется, алгоритмы Ютуба тоже как-то, блин, залазят в наш чатик, смотрят, насколько мы здесь активны. Окей? Как вам время, кстати говоря? Вот я смотрю, уже 8 человек. Ну, неплохо же. Да, неплохо для среды. Вот, Димон Димонов, здорово, Трипуса. Спасибо. Так, Димон здесь поздоровался. Вот уже 9 человек. Лично для меня вот такое время, смотрите, прям солнце с этой стороны как раз в окно светит. Это самый лучший свет солнечный, понимаете? Я в душе был, есть и буду все-таки таким солнцепоклонником, да? И для видео, и для фотографии, как известно, всегда ценится естественный уличный свет, свет солнца. Понимаете, потом прекраснейшее время, как раз у меня сейчас солнышко здесь проходит, вот мимо моего окна, и я к вам обращаюсь весь в лучах этого заходящего практически солнца, в лучах этой солнечной славы, понимаете, этого соляриса. Эх, поэтому энергетика такая солнечная, она прям тоже передается, я вижу здесь много-много-много вот этих вот лучиков, вот этой вот пыли, которая здесь крутится, тоже в лучах, в воздухе. Так, ну что, к чему это я? Итак, Димон поздоровался, Костя Корненко, плюсик, добрый вечер, Костя. Давайте пока дальше собираемся. Я понимаю, у вас еще не вечер. Ты у меня не вечер. Ну, то есть люди работают где-то, учатся, так или иначе, да? Давайте я пока в Телеграм зайду.
Друзья, у нас есть Телеграм. Там мы встречаемся, там мы общаемся, там я объявляю о следующем стриме и спрашиваю вас, друзья, теперь буду так почаще делать, какие мы хотели бы темы с вами обсуждать. Сегодня мы обсуждаем, видите, как я перекинул мостик между внутренним миром, осознанностью, медитацией и внешним миром, да, когда вот мы на рубеже, наш внутренний мир встречается с внешним миром, и зачастую он бывает агрессивен, и поэтому нам тут нужны какие-то физкультура нам нужна, боевая культура нам нужна, нам нужны какие-то там боевые искусства, единоборства и так далее. Поэтому, ну, как развивать уверенность, как развивать такие вот качества психологические, моральные ценности свои, формировать мировоззренческие ценности. В отличие, например, просто от, ну, от спорта, да, там спорт это какие-то попытки достичь каких-то внешних просто атрибутов и все. Ну, как мне кажется. К спорту тоже можно по-разному подходить, на самом деле. Тоже можно. В этом можно найти некую философию. Мне нравится, в Ютубе есть такой тренер, Фирас Захаби его зовут. И это очень интересный человек, тоже такой, ну, любит поразмышлять. Такой философ, в общем-то, спортивной тренировки. Очень интересный. Так что если найдете Фирас Захаби в Ютубе, посмотрите, очень интересное размышление у него. По поводу тренировки я с ним во многом согласен. Итак, про самооборону и единоборство пишет Говор Лауэр. Да, какие фишечки можно взять? Я отвечаю сейчас Говор Лауэр, он же здесь, я дождался. Теперь я отвечаю на вопрос уважаемого Говора Лаура. Итак, какие фишечки можно взять из разных видов боевых искусств для самообороны? Друзья, самый простой уровень, вот прям, ну, который чаще всего и нужен-то нам больше. Ну, понимаете, то есть, что такое вот эти ситуации, да, для самообороны? Что имеется в виду под самообороной вот в бытовом смысле, в популярном таком, да? Чаще всего, кто-то с кем-то один на один повздорил, да, вот как бы и все. Ну, чаще всего, в большинстве случаев. Какие-то такие бытовые стычки, да? Кто-то на кого-то посмотрел, ты что на меня так смотришь? Тот ему слово сказал, ах ты, сука, меня там нахуй послал. И вот так начинается вот этот сыр-бор и драка, в общем-то, понимаете? Ну, то есть обычно такая типичная драка один на один двух самцов. Тем более, если это где-то по каким-то легким подпитием, алкоголь, конечно же, там. Тем более, если это там рядом какие-то самочки, да, из-за которых происходят эти вот все терки-перетерки, и это конкуренция такая, да, среди самцов. Вот, собственно, вся самооборона. В таком случае, вот при таком уровне, да, подхода к проблеме, если это проблема, конечно, да, конечно же, это бокс, ребята. Ну, бокс это вот самое такое идеальное боевое искусство с точки зрения таких вот, ну, ответа на типичные агрессивные какие-то вещи в вашей жизни. Какое-то хамло, где-то кто-то подрезал, или там где-то в очереди вас там не пустили, да, или кто-то где-то кому-то нахамил вам, или там вашей подруге. Вот. И в этой рукопашной схватке, ну, чаще всего, конечно, бокс, он просто идеален, да. Во-первых, бокс дает вам хорошее чувство дистанции. То есть вы понимаете, с какой дистанции вас могут ударить, а с какой дистанции вы можете ударить. И это очень важный прям, момент, очень важный элемент вот вашего знания. Потому что чувство дистанции это практически 50% вашей защиты. То есть если вы умеете держать дистанцию, то очень сложно подобраться к такому человеку, понимаете? Дальше что? У вас есть понимание, если вы боксом занимаетесь, понимание какой-то боевой позиции. То есть где руки держать, где ноги у вас должны быть, как двигаться на этих ногах. Понимаете? То есть вы уже как бы вот какие-то основы, основные базовые вы знаете. Базовые основы, да, сказано уже. Ну и конечно же, если вы еще научились бить к этому времени, то вот вам и решение проблемы. Да? То есть один удар, если вы точно попали, и конфликт исчерпан. То есть человек, ну, выключаете ему мозг, и все. Главное, чтобы, конечно, он не упал там обо что-то твердое, типа асфальт, затылком стукнулся о бетон, и все. Тут, конечно, проблемки. А так, если шлепнули немножко по честь, придержали его там за воротничок, там мягенько опустили, коленом придавили, рассказали, что так, ай-яй-яй, нельзя так делать, то вроде как вот так, да. Дальше что бокс? Бокс это элементарные какие-то подставочки, да, то есть вас бьют, вы можете отклониться хотя бы, уклониться, да, подставить руки, отбивы сделать. То есть, ну, бокс, я думаю, так. Вот и вот такие боевые искусства я вижу в качестве э, самообороны, вот самого такого базового уровня. Дальше, конечно же, неплохо, если вдруг
На проруху бывает, на старуху бывает проруха, как в моем случае, да, оговорился. Не успели вы дистанцию свою сохранить. Кстати, вы, говорят, замечали, что все ударники, все, ну, типа боксеры, там, каратисты, как они общаются друг с другом, как они общаются с другими людьми, они держат дистанцию. Они продолжают держать дистанцию, потому что это у них уже забито здесь на подкорке. То есть они так вот издалека, и здороваются, и приветствуют друг друга, и держат дистанцию. В любом случае, у них как бы это уже на уровне инстинктов. А что делают товарищи борцы? Они наоборот стараются поближе, да, подойти, потому что там им удобнее, там им комфортнее. Они друг друга обнимают, пожимают руки, похлопают по плечам, по спине, приподнимают друг друга, взвешивают и так далее. То есть, видите, уже так вот, иногда можно просто дистанцию не держать. Поэтому, конечно, вы знать тоже должны и основы борьбы, ребята. А это вольная борьба. Это самбо пойдет, это дзюдо пойдет. Самбо, дзюдо это борьба с одеждой, да. То есть элементы одежды, они тоже вносят какие-то, ну, вот свои корректировки в рисунок боя, в рисунок борьбы. То есть за одежду можно хвататься издалека, дистанция может быть чуть подальше. А вольная борьба это уже дистанция поплотнее, поближе. В любом случае, какой бы борьбой вы ни занимались, но я имею в виду только вольную, только греко-римская, кстати, тоже хорошо. Дзюдо, самбо, какая еще борьба? Ну грэплинг, конечно. Ну, грэплинг это уже такая смесь, да, объединенная. Бразильское джиу-джитсу, конечно же. В любом случае, если вы занимаетесь из этих видов борьбы каким-то, то вы понимаете основное, базовое это что? Это чувство вот вашего равновесия, вашего веса тела и чувство веса противника. Понимаете? И вы можете этим весом манипулировать. Вот что дает опыт занятия борьбой. Вы знаете, как вывести из равновесия чужое тело, да? А в самбо, ну, вот сейчас я вам простенькие прям вещи расскажу, наверняка вы знаете, но просто повторим, да, повторение мать его учения. 3 введения из равновесия, ребят, существует. Ну, так вот, самбо, да, как бы есть такая четкая прям классификация, да. Записывайте. Выведение из равновесия толчком, да, когда вы толкаете тело от себя. Выведение из равновесия второе. Рывком, когда вы наоборот на себя тянете. Кстати говоря, вы можете использовать, комбинировать эти уже 2 вида, да. Толкнули, человек начинает сопротивляться, на себя протянули, дернули. Как вот в последней серии, да, которую я вот выложил буквально вчера. Рывком. То есть бросок рывком. Или вы тянете на себя, человек начинает сопротивляться, включает спину, да, вес переносить назад. И в это время вы его можете толчком вывести вперед. А если вы еще сделаете заднюю подножку, из предыдущей серии, да, где я показывал заднюю подножку, то вы можете уже комбинировать эти бросочки. Потянули на себя, не пошло, раз, заднюю подножку сделали. Или пошли толкать вперед, он, оп, начинает контрить, вниз перевели, наоборот. Окей, это 2 выведения из равновесия. И на основе этих вот выведений из равновесия есть такие подножки, подтечки. 3-е выведение из равновесия – это скручивание. А что такое скручивание, друзья? Это комбинация первых 2 введений из равновесия. То есть толчка и рывка. То есть вот смотрите, я толкаю. Это толчок. Я тяну. Да? Это тяга, это рывок к себе. От себя к себе. Но если я одной рукой толкаю, а другой тяну, да, вот такое разнонаправленное движение получается. Это и есть скручивание, да, то есть возникает момент вращения, скручивания. Вот и все, друзья. Если вы знаете эти вещи, то есть умеете брать захват, там, за руки, за голову, там комбинировать, и умеете выводить этими 3 видами из равновесия, толчок, рывок и скрутка, ну, собственно, поздравляю, это очень круто. Чем хороша еще борьба, то что, ну, вы умеете, вы же и знаете, как нападать, вы знаете, как защищаться. Вас схватили, вы легко освободились. Просто срываете захват, не даете себя схватить. Потому что вы хорошо знаете, что если вас хватают, то, блин, скоро вас бросят. Понимаете, у вас уже чуйка на это. То есть вас хватают, не сидели вы. Поэтому вы четко понимаете, что нужно и дистанцию чувствовать, да, держать, и быстренько срывать все захваты, какие, ну, просто попадаются. А это, ребята, еще раз напоминаю, не айкидо. Только не воспринимайте мои слова так, как, типа, ну я уж совсем такой противник айкидо, типа, айкидо не работает. Ребята, как это
Сент-Экзюпери, да, по-моему, там где-то есть у него произведение «Маленький принц». Если звезды зажигаются, значит кому-то это нужно. Ну, возможно, я там немножко переврал, но смысл такой, да? То есть, если айкидо есть, ну, значит, оно кому-то нужно, и как бы там есть интересные идеи. То есть Марихей Уэсиба, создатель этого всего, у которого была очень интересная концепция мировоззренческая, и который больше раскопал в сторону само, вот это внутрь, да, вот это вот энергия Ки, связь с космосом, слияние с абсолютом. Ну, короче, очень интересные вещи. Поэтому я не стал бы отрицать айкидо. То есть тут нужно понимать, что в каждой системе есть что-то очень, как минимум, интересное и полезное. Кстати, тоже разница есть между боевыми искусствами и боевыми единоборствами. Ну, давайте их объединим, да, чтобы для понимания простого. Вот. И айкидо поэтому тоже интересная штука. И просто там слишком, знаете как, в чем отличие? Там мало соревновательной практики, во-первых, то есть, ну, мало игры, потому что именно во время игры, во время вот этого вот более-менее вольного, свободного, как это в дзюдо, рандори, да, таких схваток, спаррингов, вольных боев, условных боев, это про бокс, да, я имею в виду, происходит как раз формирование бойцовских качеств, которые невозможно отработать, ну, в одиночку. Хотя работа в одиночку тоже занимает очень много времени. Это работа там бой с тенью, или там кихон, или внутренняя работа, или работа, отработка на мешках, на макеварах и так далее. Это тоже очень важная часть. Но вы никак не сможете отработать чувство дистанции без партнера, без работы в паре. Чувство, ну, вот веса тела, да, вот это вот баланс, равновесие. Вы никак не сможете отработать тайминг, ну, вот это чувство момента, времени, так это нужно атаковать, а когда нужно защищаться, когда нужно толкнуть, когда нужно дернуть. Вот это инерция, да, вот инерционные моменты. Хотя в айкидо как раз это и ставится во главу угла. То есть именно воспользоваться инерцией противника, чтобы его бросить, перекинуть и так далее. Но это настолько гипертрофировано, настолько вычурно, настолько пафосно там, как бы все это подается, очень схематично. Ну, то есть японцы вообще-то как бы не любят это вот все так, все по схеме, четенько так это все, да. Но иногда вот этот минимализм, он как-то чересчур уж. Потому что, ну, атака у них вот такая вот, как это называется, ханмен учили, и как-то у них там сверху. И на эту атаку вот они все эти приемчики отрабатывают. Возможно, лет через 20 мы вас будем бить теперь вот так, или еще вот так. Понимаете, да? То есть вещь интересная, но не совсем прикладная с точки зрения, ну, блин, реалий, скажем так, обычного европейского пространства, где, ну, не нападают таким образом, если уж речь идет о самообороне, да? И так далее. Так, что-то я, по-моему, заговорился. Говорлауэр очень хороший вопрос задал. На эту тему я могу просто часами вам, ребята, рассказывать. Поэтому давайте. Так, добрый вечер. Да, Говорлауэр, занятие цигуном очень помогает саморазвитию. Кстати, в практике медитации, да. Ты прав, Говорлауэр, потому что цигун, в принципе, это и есть, ну, медитация. Это один из видов медитации. Один из вариантов медитации. Такой стоячий. Стояние столбом. Там есть такое упражнение, вот как раз вот чистая медитация. Есть еще тайчи или тайци. Ну, разные звучания просто. Это когда медитация в динамике, в движении. Тоже интересная вещь. Кстати, здесь в Братиславе есть один парень, мастер тайци. Вот думаю, к нему может походить летом. Так, Александр Петров поставил мне вот такой вот лайк. Спасибо. Сергей Носов, добрый вечер. Макс, ты простыл? Нет, не простыл. Вообще год уже не болею целый. Целый год не болею, ребят, представляете? Взгляд уставший. Ну, взгляд уставший, возможно. Что-то есть такое, да, немножко. Сейчас прогулки, может, еще вернулся. Сегодня мы не бегали, бегали вчера. Вот, сегодня просто прогулочку сделали, такой километрика 2 прошлись. До магазина, то и добил, и обратно. Так, Димон Димонов, сыну своему тоже пытаюсь объяснить, пишет Димон, что человек, ребенок или подросток, который уже имел опыт избиения людей без сопротивления, знает, как и куда ударить, чтобы тот почувствовал боль. Да, друзья, опыт, сын ошибок трудных. Тут видите, какая парадоксальная ситуация.
Чтобы научиться защищаться, самообороняться, ну, то есть вести бой ради защиты, там, да, ради обороны, необходимо бить уметь. Понимаете? А как этому научиться? Теоретически это невозможно. То есть так вот, да? Это нужно практически делать. Поэтому в какой-то момент нужно развивать в себе вот эту вот агрессию и возможность применить насилие. То есть как-то вот так. Это будет звучать немножко так, вот немножко не совсем духовно, не совсем правильно с точки зрения морали там, и так далее. Ну, с точки зрения общепринятых таких вот как бы норм, да, моральных. А, ну, где я и где эти моральные нормы, да? Как-то мы вроде бы пересекаемся, но я целиком и полностью не могу ничего поддерживать из-за такого, знаете, устоявшегося, общепринятого. И обнаружил, что так оно и есть. То есть то, что вот как бы считается какой-то догмой, если к этому внимательно присмотреться, то это оказывается просто препятствием на пути вашего развития. То же самое и здесь, понимаете? Нужно уметь быть агрессивным, злым и применять насилие. Другое дело, что у вас будет просто мотивация другая, у вас причина другая для этого. Это защитная агрессия, понимаете? Я об этом говорю. Но вы должны уметь это делать. Иначе вы умрете. Иначе вы погибнете. Вы не жизнеспособны, скажем так. И это не противоречит концепции вообще саморазвития, одухотворенности и так далее. Вы должны быть сильным человеком. Вот и все. Не только умным, не только добрым, но вы должны быть сильным человеком. А сила направляется, ну, вот слово есть такое насилие, да? Там корень сила. Вот и все. Можно ходить вокруг да около, в розовых очках, да? Думать, что этот мир белый пушистый. Может, он одумается, перед или что-то еще, понимаете? Но вы тем самым просто потакаете злу, вот скажем так. Поэтому очень хороший способ, если вы очень такой верующий, религиозный человек, прям такой мораль у вас там, подумайте об этом. Подумайте. Когда вы можете, когда вам нужно применить это насилие, как бы это ни было плохо с точки зрения вашей религии. Религия там может запрещать, но вы просто думайте, размышляйте. Нужно это делать, ребята. Иначе вы просто даете возможность этому злу дальше продолжаться, плодиться, размножаться, понимаете? Вы даете ему возможность роста для них. Вы не прекращаете это зло в зародыше. Внутри, да, нужно тоже бороться внутри своими грехами, своими помыслами греховными, со своими искушениями, похотью и агрессией и так далее. Да, конечно, без вопросов. Но также и снаружи, понимаете? Ведь это же все взаимосвязано. А то получается внутри вы такие боретесь там сами с собой, а снаружи типа вы не при делах. Так, ребята, неправильно. Поэтому если вы видите, что ну вот реально зло, насилие, вы должны это прекратить. Найти в себе силы духовные для того, чтобы это безобразие прекратить. Поставить. Он вас, агрессор, может понять только на своем языке. Он вам, сука, нахуй. И вы ему, блядь, нахуй, сука, пидорас. Вот как-то так. Относитесь к этому нормально, к этому. Не надо этого бояться, не надо этого чураться. Ах ты, боже ж ты мой. Он матерится или он дерется. Ребята, окей, вот вам лайфхак от религиозного Максима Викторовича. Вы орудие Господне, понимаете? Вы кара и возмездие. Вот. Если того требует Господь, Господь ваш, то вы должны быть рукой, карающей дланью, понимаете, для преступников. И вправе применить любые средства, потому что эти средства даны Богом. Понимаете, все, что есть в этом мире, оно, собственно, с позволения Высшего. Поэтому кто мы такие, чтобы говорить, что это в этом мире плохо, это в этом мире хорошо. Я это буду, а это я не буду. Это фубяка, это я есть не буду, это вкусненько, это не... и так далее. Это все дано. Дано нам, чтобы мы пользовались этим в разумных пропорциях, адекватно
и в нужное время, и в правильном контексте. Понимаете, слышите меня, дорогие мои духовные соратники, коллеги? Окей. Так, это я про взгляд уставший и про то, что я не простыл. Сергею Носову отвечаю. Вот такой ответ. Димон Димонов пишет сыну своему... Да, пардон. Да, то, что нужно знать, уметь, как бить, чтобы чувствовал боль. И вот это... Кстати, тот, кто имел опыт избиения, он и более проявляет эмпатичность потом по отношению к другим людям, потому что он может стать на его место, он может понять, что такое страдать, что такое быть униженным, избитым, чувствовать боль, получить травму, какое-то ранение. А люди, которые этого не испытывали, они очень часто черстые, равнодушные, вот как-то вот такие лезут во всякие аферы. Ну, в общем-то, вот так себя ведут по-хамски просто. Прикрываясь, не знаю, там, какими-то своими... Так, окей. Димон Димонов пишет. И ведь еще и некоторых учат, что надо проводить комбинацию ударов. Да, кстати говоря, это я как раз вот сейчас свое отношение к автоматизму выражу. С давних пор уже гуляет такой мем. Знаете, есть тоже в самообороне, там, набор, некоторые мемы, набор целых клише, да, там. И вот одно из клише, типа, довести один удар до автоматизма, там, ну или какой-нибудь прием до автоматизма, довести до автоматизма, блин. И вот носятся с этим, блядь, автоматизмом, как этим, блядь. Ясен перец, что это хорошо. Ну, то есть какая-то короночка, фишечка там. Но здесь главное не переборщить, ребята. Мы и так-то роботы, блин. А если мы еще такой, ну, себе механизм туда, приложение себе загрузим, закачаем, ну и как дальше будет? То есть на любую какую-то ситуацию, которую мы расцениваем, наш мозг расценивает как опасность, мы будем действовать до автоматизма. Соответственно, это будет не просто технический прием, это будет, ну, наполнение такое же, да? Я имею в виду такой эмоциональный, там, агрессивный настрой, до конца довести, там, с добиванием, да? То есть, там, допустим, там, двойка ударов в голову, подсечка, добивание, да? Или там ломаем руку. До автоматизма же, до автоматизма. Мне просто не нравится здесь какой-то роботический подход какой-то. Уж очень он такой формальный, что ли. И он исключает нашу осознанность. Вот почему я против. Я против каких-то вещей, в которых мало осознанности. Или те вещи, которые этой осознанности мешают. Вот до автоматизма, оно меня как-то удручает, это до автоматизма. Я все-таки сторонник того, чтобы человек действовал адекватно в каждой ситуации по-разному. Вот и все. А автоматизму быть, ну, он должен присутствовать, но как-то все-таки должен под контролем кем-то быть. Мы должны управлять своим телом, своим умом, своими желаниями, действиями, поступками и так далее. Мы должны как-то за это отвечать. Да, мы как бы детерминизм сплошной в основном, но у нас есть маленький процентик, где как раз вот наш лучик внимания, лучик осознанности, лучик этого света и делает наши действия какими-то осмысленными, какими-то осознанными. Вопреки этому автоматизму, вопреки этому жесткому детерминизму, вопреки вот этой вот животной, знаете, как-то предрасположенности какой-то такой автоматизм. Наше человеческое пространство, оно как раз и лежит в сфере осознанности, в сфере какого-то понимания, осмысления, вот это вот. Иначе мы будем просто все роботы, автоматы и так. А так все делают, ну я так делаю тоже. Вот и до автоматизма. В плохой ситуации бей двоечку. Ха-ха-ха. Смешная шутка, да. Ну, блядь, до поры до времени. Пока это самое двоечку не провел, он хрясь башкой о бетон, и все, его нет, он на кладбище, а вы в тюрьме. И вот и весь автоматизм, понимаете? Этот автоматизм, блин, нужно переосмыслять каждый раз все вот эти вот мемчики, все эти вот клише, все эти вот нормы моральные, постоянно все переосмысливать. Вот, не должно быть догм, короче говоря. Иначе вы становитесь жертвой, жертвой вот этой среды, которая матрицы, жертвой матрицы, которая вас подсадила на эти крючки и вот так вот вас управляет. В принципе, этой матрице все равно, где вы закончите свою жизнь, на кладбище. То есть, в принципе, для жизни без разницы. Один там упал и ударился головой и умер, а другой в тюрьму сел. Да похеру, понимаете?
Будут, конечно, писать гневные комментарии в Фейсбуке или ВКонтакте, или где там еще в Одноклассниках. Да гореть ему в аду. Или там Бог его накажет, карма к нему вернется. Ну, я всегда смеюсь над такими комментариями и думаю, блин, какие же все-таки наивные, доверчивые люди. Нету ничего этого и не будет ничего. Зачем вы себя утешаете? Зачем вы себе мозги, ну, ебете, извините за выражение, вот этими выражениями? Ну, я понимаю, пар спустить. Ах, он упырь, отморозок. Пусть он горит в аду. Да не будет он гореть в аду. Даже если будет. Вам-то чего? Ну, в общем, да. Либо там карма вернется к нему. Типа там ответочка придет, сколько веревочки не виться. Это все наши предположения, наши хотелочки, наши желания. Как это? На самом деле этого нет и не будет. А как будет, мы не знаем. Может быть да, может быть нет. Ну вот как-то так. Не опирайтесь на это. Очень неопределенно все, очень все непонятно, очень все хаотично. Короче говоря, пути Господни неисповедимы. Вот как-то так, ребята. Я хоть и не какой-то там, ну, верующий такой религиозный, классический, но я эти вещи очень прекрасно чувствую, понимаю, что неисповедимо все, непонятно как. Поэтому решайте сами, делайте сами, и будет вам, так сказать, будет все хорошо. Так, давайте-ка что-то я немножко разошелся, да? Это вам спасибо, вы же присутствуете здесь. Так, КВВ здесь. Это Маяковский про звезды. Да это не Маяковский, не. Если звезды зажигаются, значит кому-то это нужно. Нет, ребята, это не Маяковский. По-моему, это Сент-Экзюпери. Кажется так. Ну, надо погуглить, посмотреть. Так, Димон Димонов, надо не останавливаться на защите, надо обезвредить противника. Правильно? Про это я рассказывал в прошлом стриме, по-моему, да? То, что лучшая защита это нападение. Друзья, я вот прям вот 49 лет мне скоро стукнет, да? Уже почти полтинник, да? Полвека вот скоро, да, будет уже. Пословицами теперь так и сыплю. Я не знаю почему, но вот такие мемы, такие старинные. Так вот, вы этот мемчик, понимаете? Который я уже забыл. Лучше защита нападения. А лучший бой тот, который не состоялся. Еще кирпич не дает сдачи. Ну и так далее. Александр Лукьянов пишет. Всем привет. Вот, и Александр здесь. По-моему, айкидо ерунда в сравнении с классическими видами борьбы. Самбо, дзюдо, классика, вольный грэпплинг. Согласен. Ну, если уж так по-простому, вот чисто вот, знаешь, вот когда встречаются два тела, блин, или даже, допустим, одно тело и два тела, которые непосредственно в контакте, в захвате, агрессивные, хватаются, пытаются поднять, бросить, подмять. Какое кидо? Ну, конечно, беда там будет с кидо, беда. Там вольная борьба, там классическая борьба, греко-римская, вот там, да, рулит самбо, дзюдо, вот такое, грэпплинг, бразильское джиу-джитсу. Потому что там непосредственный контакт, там есть вот это вот игровое постоянно, то есть вот в игре, в вольной, импровизация, творчество происходит. Где человек учится понимать свои возможности, свои пределы какие-то в условиях конкуренции, понимаете, вот в такой игре с балансом. И это круто. А не просто, блин, там по воздуху махать или какие-то отрабатывать просто приемчики. Хотя философия, ну интересная же штука, интересная. Ну да окей. Приветствую тебя, гражданин Сам. Спасибо за вашу активность. Лукьянов Александр писал в Телеграме. Светозар Александров в Инстаграме частенько вижу. Гражданин Сам писал во вкладке сообщества здесь на Ютубе. Так, Говор Лаур писал в Телеграме. Друзья, мы в Телеграме. У нас там есть группа, мы там общаемся, наш чат. Поэтому милости просим. И мы общаемся во вкладке сообщества, где я вывешиваю какие-то посты, анонсы, рекламку. Поэтому тоже там можете в комментариях предлагать что-то, свои темы для обсуждения. Напоминаю, друзья, здесь в чате есть возможность отблагодарить Максима Викторовича, послать ему донатик. Есть такая кнопка, и там нарисован знак доллар. Вот, нажимаете, и как-то там дальше что-то там действуйте по инструкции. Не силен в этом. Вот, а так, пожалуйста, внизу в каждом видео есть описание этого видео, и там есть, опять же, ссылочки на мои социальные сети, на Телеграм, на ВКонтакте, на Фейсбуке. А также есть ссылочки, как мне можно помочь.
так сказать, мою деятельность как-то поддержать. Да? Это и карта Сбербанка, это и карта Европейского банка, это по PayPal, это Юмани, это бывший Яндекс кошелек, соответственно, да. Так что вот так. И опять же Бусти, рекламирую свой канал на Бусти, заходите туда, читайте там мои книги, смотрите там мои видеокурсы и поддержите меня материально. Вот таким образом. Так, гражданин сам, так, Светозар Александров, все должно быть управляемо, это точно. Ну вот, как бы да, это как бы такая установка. Спасибо, Светозар, за такой комментарий. То есть мы должны стараться, как бы, да. Но при этом мы должны понимать, что это невозможно в полной мере. Но это нас отличает от животных, от несознательных товарищей, людей, которые все пускают на самотек и как бы и превращаются в прах. А здесь мы хотя бы, как вот в фильме «Пролетая над гнездом кукушки», помните, герой Джека Николсона, да, пытался сдвинуть там какую-то раковину, которая там к полу была примонтирована, чтобы выбросить ее в окно, по-моему. И у него ничего не получилось. И он то сказал, ну я хотя бы попытался. Вот так. В отличие от остальных. То же самое здесь. Мы должны быть более осознанными, мы должны стараться как-то все это познавать и пытаться контролировать, управлять. Мне кажется, это хорошее. В этом есть смысл. Понимаете, в этом есть смысл, который мы можем сами себе в этой жизни принести. Потому что для каждого будет разный смысл. В разные периоды жизни будут разные смыслы. Вообще в разных вот явлениях жизни разные смыслы. То есть не надо искать какой-то один смысл. Но один из важных смыслов, главных, да, таких общих, таких определяющих, конечно же, это смысл осознанности, смысл управления собой, своим внутренним миром. И через это, в том числе, и управление внешним миром. Когда вы понимаете эту взаимосвязь. Так, ну кто вы и что вам нужно, и надо ли вам оно, и нужно ли или не нужно, если нужно, то как. Ну, в общем, вот в таком духе. Светозар Александр пишет, не вернется. Это я про карму. Связи намного тоньше. Согласен, согласен. Они настолько тонкие, эти связи, их настолько много, что я не считаю даже необходимым, ну, говорить об этом. Потому что мне кажется, когда люди начинают говорить об этих связях, которых они не знают, вообще не знают, и где-то прочитали про них или от кого-то узнали, и они пытаются рассуждать на эти темы, это выглядит так пошло. Ну, это вот реально. Ребята, мы не знаем ни про ад, ни про рай, ни про карму, как все это, вот это все устроено, вообще не знаем. Поэтому это досужие разговоры. Поэтому прав был товарищ Будда, который говорил обычно таким вопрошающим, идите вы лесом, блин. Вот вы зачем ко мне пришли? Вот я здесь учу вас избавиться от страданий, да, так сказать, понять жизнь и найти некий смысл, чтобы существовать. А вы мне тут про какие-то там эти галактики спрашиваете, как что устроено. Поэтому вот так. Я с Буддой здесь согласен. То есть это либо профессиональные какие-то манипуляторы, мозгофакеры, либо просто люди недалекие, которые, ну, из пустого в порожнее что-то переливают, карма там вернется, там ад, рай. Да даже если вы хотите знать, друзья, ну, верующие, если христиане, вы же должны знать. Никто не знает, кто попадет в рай, кто попадет в ад, как там все устроено. И, понимаете, то есть это написано же в учениях даже, в писаниях. Но досужие умы, популярность, блин, понимаете, банальщина вот эта вся. Им нужно все по-простому, понятно, типа ад это, блядь, черти, со сковородками, конечно же, и все это, блядь, колючей проволокой, блядь. Ну а как еще? А рай это что? Это, блядь, кайфушки. Видимо, там телевизор, блин, с первым каналом. Круглосуточно. Так, ну окей. Так, Светозар Александров.
Да, вот пропустил твое сообщение. А то, если рука автоматически берет, наливает чай и пихает себе в рот печеньки, это ненормально. Да, это же так и тренируется. Ребята, старайтесь просто, вот 24 часа у вас есть, да, ну окей, сон уберем. Неосознанное состояние, хотя есть практики осознанных сновидений и так далее, да. По крайней мере, можно засыпать осознанно, да. Можно просыпаться осознанно. Ну окей, мы уберем эти, там, сколько часов там, 7-8 часов сна. Но в остальное время, когда вы бодрствуете, просто вот вам тренировка, блин, медитация, присутствие. Просто пробуйте как можно чаще, как можно больше осознавать себя в данный конкретный момент. Сейчас, вот, допустим, вы меня слушаете, вы меня смотрите. Будьте здесь сейчас, не отвлекайтесь ни на что другое. Внемлите мне. И у вас вот появляются какие-то мысли. То есть мы ведем конструктивный какой-то диалог. Мы пытаемся хакнуть, блин, наш мозг, да, появляются какие-то вопросы, мы их задаем, мы их обсуждаем. Где-то в чатике кто-то написал, где-то что-то там Максим Викторович ответил. Может правильно, может неправильно, может быть полностью отдал ответ, а может быть не полностью дал ответ, потому что сбился, потому что так вот мысль-то ходит, бродит, либо слова не нашел, либо настроение и глаза уставшие, да. А, не потому что со зла, ребята, я здесь как раз делаю это для себя больше. Я имею в виду эти стримы, я делаю эти видео. Ну, больше, конечно, стримы и больше прямые эфиры. Это мой инструмент самопознания, скажем так, да. Я общаюсь сам с собой, я размышляю, делюсь с вами, получаю обратную связь. И, короче говоря, таким образом, а почему бы и нет? Вот такой смысл, понимаете? Смысл некой, не знаю, ну, проповедь, конечно, громко сказано, но тем не менее, да. Поэтому включайтесь, будьте бдительны, будьте внимательны. И когда вы кушаете, кушайте печеньку или пьете чаек, осознайте текстуру этой печеньки, шероховатость этой печеньки, хрупкая она или сколько она весит, эта печенька в вашей руке. Не слишком ли там много калорий? А чай, он горячий или уже остыл? Сладкий или не сладкий? Какой вкус? Какой аромат? Даже не вкус, а вот вы просто чашку подносите, уже какой-то аромат же доносится до вас, правильно? То есть включайте свои все анализаторы, какие есть. А у вас их там приличное количество, ребят. Не только глазами, носом, ушами, тактильные ощущения, да? Горячо, холодно, это все, это прекрасно. И таким образом вы себя развиваете, вы себя тренируете, свою эту вот осознанность, присутствие в моменте. Аминь. Так, значит, про карму она не вернется. Связи тоньше, совершенно правильно. Так, я стал немножко запаздывать за вашими комментариями. Сейчас я вас догоню. Ребята, гражданин сам пишет по поводу самостоятельно, самосознание, независимость, самостоятельность. Есть такое выражение для самопонимания. Важно сознавать, что ты сам что-то можешь. Хорошо. Давайте помедитируем на эту фразу. Ну, в данном случае помедитируем это, сконцентрируемся на этой фразе, на смысле этой фразы, и немножечко так вот влево, вправо, вверх, вниз, вглубь посмотрим. Важно сознавать, что ты сам что-то можешь. Каламбурчик какой-то получается, да? Это очень важно для самооборонщика, я так думаю. Это как раз и корни уверенности, это основа уверенности, это фундамент. Она уверенность растет именно вот из такой установки, что ты знаешь это само, знаешь себя, знаешь сам себя и, и веришь в то, что ты можешь. То есть твое намерение, твои желания, и ты можешь. И это само, вот эта уверенность, оно укрепляется по мере опыта, когда у тебя получается. То есть ты что-то намеревался, ты что-то желал, ты направил туда свои ресурсы, внимание все туда. А куда мы направляем внимание, там мы и есть. Там, где внимание, там я. И мы это достигаем,
И тем самым подпитываем свою уверенность, и наше само становится матерое, опытное, уверенное, и оно понимает уже какие-то свои возможности, понимаете, свои ресурсы. Вы увеличите ресурс. Таким образом, вы становитесь, как это называется, компетентным, да? Компетентным. Вот так вот. И плюс к этому, вы еще должны понимать, друзья, что очень много зависит еще от, не только от вас, а от то, что само собой. Само собой. Очень много происходит само собой. Рождение, болезни, рост, развитие, смерть, дыхание, пищеварение, выделение, потребление, появление новых клеток, отмирание старых клеток, очищение. То есть наша система, она подобна мысли, процесс производства мыслей. Это тоже автоматизм, это все происходит само собой. Само собой. И нужно это понять, и нужно это знать, и доверять этому. Оказывается, там очень много. Просто не то чтобы... Мы не можем судить, хорошие это установки или плохие. Это приложение Бяка нужно мне удалить или не удалить. Это не так просто все, ребята. У нас есть программка, приложение, допустим, инстинкт самосохранения, выживания. И хочешь ты не хочешь, он будет включаться по любасу. Просто по любасу. И когда ты понимаешь, что эти рефлекторные движения, да, они спасут вас в экстремальной ситуации, то ты просто доверяешь этому. Тебе становится спокойней. Вот и все. То есть висельники вешаются сначала, да, такие, типа сознательно. Их само решил отказаться от жизни. А потом у этих висельников под ногтями находят фрагменты веревки. Ну, то есть эти вот волосинки, там, да, ткань от веревки. Что это означает? То, что в какой-то момент их само стало бороться за выживание. То есть включился инстинкт самосохранения. Вот насколько силен у нас инстинкт самосохранения, и вот воля к жизни. Так хорошо воспетый Джеком Лондоном, который, кстати говоря, вроде бы покончил жизнь самоубийством, да? Не так ли? Да или нет? Джек Лондон. Но произведение, конечно, классное. Вот про эту как раз волю в жизни. Так, ну что? Сергей Носов. Насчет догмы правил Сократ сказал: я знаю, что ничего не знаю. Да, есть такое выражение, мне очень нравится тоже. Сократ это сказал, или кто-то еще. По-моему, там даже есть продолжение. Я знаю, что ничего не знаю, но другие что-то не знают даже этого. Ну, возможно, это приписывается уже. Мне кажется, достаточно вот этого. Я знаю, что я ничего не знаю. Ну, можно продолжение какие-то сказать, да. Можно ли назвать это знанием, да? Ну окей. КВ, послушайте. Послушайте. Ведь если звезды зажигают, значит это кому-нибудь и нужно. Значит кто-то хочет, чтобы они были. Значит кто-то называет эти плевочки жемчужиной. Ого. Так неужели все-таки Маяковский? Судя по стилю, похож на Владимира Маяковского. Интересно, интересно. А ведь хорошо звучит, да? Послушайте. Ведь если звезды зажигают, значит кому-нибудь. Это кому-нибудь нужно. Значит кто-то хочет, чтобы они были. Значит кто-то называет эти плевочки жемчужиной. Ох, матерый человеческий Маяковский. Гражданин сам, мне это давно человек один, обычный мужик, сказал в качестве... Важно еще для себя понять, что по-настоящему важно. Да, друзья, это тоже интересный момент. Знаете, типа самоопределение, какое ваше предназначение в жизни, какая ваша профессия, ну, профориентация, типа, да? В чем ваши таланты, чтобы их не зарыть в землю, чтобы их развивать и так далее.
Очень интересный, сложный вопрос, кстати говоря, да? Что по-настоящему важно? Важно быть, а не касаться. Опять я пословицами, да? Важно осознавать ваше бытие, ваше существование. Важно быть искренним и честным, хотя бы с собой, да? То есть самому-то не врать. Но если вы не будете врать окружающим, это вообще идеально, просто прекрасно. Это, мне кажется, очень важно. И тогда, наверняка, вдруг запляшут облака, и вы поймете, что для вас на самом деле важно. Ну, то есть какие-то ваши потребности, ваши какие-то желания, ваши намерения, вы просто не будете бояться их высказываться. Потому что все, ну, в принципе, страхи наши, вот, они вот глушат все эти вот. Как мы можем понять, что нам важно, если даже мы сами себе не допускаем этой мысли какой-то, что я вот это хотел бы, вот я вот туда стремлюсь. Потому что либо это засмеют, обсмеют, как-то посмотрят на нас не так. Понимаете? И страхи все, они просто вот такой вот плитой каменной, бетонной придавливают все наши какие-то устремления, все наши какие-то желания. А я считаю, что все желания, они должны быть. Они нормальные все. Кроме тех желаний, которые связаны с каким-то насилием недобровольным. Ну, то есть, в смысле, без спроса. Да, понимаете, да? То есть, когда это не вредит окружающим, то вы имеете на это полное право. Как бы над вами не смеялись, там, не хихикали, не осуждали бы вас, не завидовали бы вам, не хейтили какие-то ваши странные, с их точки зрения, глупые. Ха-ха. Ты ведешь себя как ребенок, ты глупый. Для этого нужна самооборона, чтобы дать себе возможность отбросить эти страхи. Чтобы быть честным, чтобы реализовывать себя, для этого нужно быть сильным. Как просто, да? Ну, а как еще? Настолько очевидный факт, настолько очевидная вещь, что быть самим собой, чтобы позволить себе быть самим собой, чтобы реализовывать себя, вы должны быть сильным, вы должны сказать уметь нет. Да? А иначе вы будете прятаться и себя обманывать в плане, ну, сказано же в священных книгах, подставь левую щеку, если тебя ударили по правой, ну и так далее. Это все канители, которые пытаются прикрыть свою трусость, свои страхи. Типа, насилие порождает насилие. Ну, вот в таком духе. Ну-ну. А тупость порождает тупость. Так, ну да что мы дальше-то продолжим? Сколько времени-то? Ага, ребят, давайте, у меня 5-10 минут. Я сейчас отвечу на все ваши комментарии. За это время вы мне еще пишите комментарии, и я прокомментирую ваши комментарии. Окей, потому что у меня через полчаса будет урок. Да, онлайн-урок словацкого языка. Вот так вот. Уже второй год живу, 2 года скоро, но словацкий язык учу. Учу еще. Век живи, век учись. Так, гражданин сам пишет. Мне давно человек один, обычный мужик сказал, ага, читал, но еще раз прочитаю. В качестве пожелания на прощание. Смысл осознал через какое-то время. Так и бывает, это нормально. Там он, мужичок, он работает, мужичок, мозг работает все время, думает. Но понял и согласен полностью. Важно еще для себя понять, что по-настоящему важно. Так, ответил. Говор Лавр, смайлик улыбающийся. Спасибо. Гражданин сам, еще есть вопрос такой. У восточных школ развивают готовность вступить в бой в любой момент. Вплоть до смерти и безразличия к смерти. Медитация как работа над собой для саморазвития. А самообороне? Вот какой вопрос хороший гражданин сам задал. А я вот сразу, смотри, сейчас хочу внести ясность, соответственно, буду немножко разделять и вопросы встречные задавать. Смотри, какие именно восточные школы ты имеешь в виду? Поэтому придираться не буду. Я так понимаю, что ты говоришь о восточных школах единоборств, такие как ну, карате, ну, такие самурайского направления, да, самурайской направленности, да? Потому что у них есть четкая идеология. Там, смерть, умереть, все, пофигу.
реинкарнация, карма, там я перерожусь в правильном, так сказать, теле и так далее. Там есть определенная идеология. Вступить в бой в любой момент, вплоть до смерти без различия. Дальше нужно понимать, что эти школы, они имели отношение изначально или часто пересекались с какими-то военными сословиями. Но я сказал, самурай, да? То есть самурай это военные. У них есть приказ, у них есть там приказ наступать, отступать. Они все делают по такому плану конкретному. Они там как пешки. У них должны быть вот эта философия, мировоззренческая основа должна быть именно как эм, солдат. Ты солдат, ты подчиняешься. Поэтому, конечно, они в этом плане работают над собой. Смерть для них не важна, безразличие к смерти и так далее. Медитация в том плане, что такое растворение в этом все. Ну, как бы я не важен, да. Все это есть, ребят. Как в самообороне? В самообороне все не так. Ну, то есть категорически противоположное, с моей точки зрения. Я не настаиваю на то, что у меня самооборона самая правильная. Хотя и буду утверждать это. Потому что мне кажется, что я самооборону понимаю именно как, вот, как самооборону, а не как самурайскую школу, блин, убийство голыми руками или мечом ради хозяина или ради каких-то там религиозных целей. Итак, про самооборону. Если у вас есть такие ценности, ради которых вы готовы умереть, то культивируйте эти ценности. Ну что же делать? Практикуйте их. Ну а какие эти ценности? Если, допустим, у самураев эта ценность понятная, ясная, это хозяин, это служение, это служба, они служивые, они солдаты, то а, какая ценность, ради которой можно умереть для гражданских лиц, для обычных людей? Понимаете? Нет такой ценности. То есть самое ценное для простых человеков это его жизнь. Вот. Потому что, вы живете здесь, и вы инстинкт самосохранения, понимаете, вот на вашей стороне. Поэтому вы должны защищать ее любыми средствами, любыми способами. Ну, в случае, должны, не должны. Так оно и будет. Другое дело, если вы вбили себе в голову какую-то там тематику, перестроили свой, типа, не бойся смерти, ты никто, ты, как это называется, также и перепрограммируют людей, вот этих вот, как шахидов, там, этих вот смертников и так далее. Им тоже вот эти настройки ковыряются там, и получаются разные гашишины, которых там дедушка Хасан, блин, дурил с детства, обманывал их, а потом они просто шли, накурившись этой марихуаны, и там кого-нибудь взрывать, понимаете? Или резать кому-то голову, и, несмотря на то, что их тут же хватают, убивают. Вот такие вот смертники, камикадзе туда же, самурайские вот эти все. Фанатики, это религиозные фанатики. Самооборона не имеет к этому никакого отношения, с моей точки зрения, к религиозному фанатизму, каким-то превосходству каких-то идей над другими идеями, и тем более, если эти идеи подразумевают физическое уничтожение людей, которые тебе ничего, собственно, не делают. Понимаете? То есть в самообороне вопрос смерти своей или смерти другого человека лежит только на границе, когда вот вы защищаете свою жизнь. Все. Понимаете? Поэтому, конечно же, нужно беречь свою жизнь, защищать ее, так просто не даваться. Только через мой труп. Знаете такое выражение? Вот это вот философия самообороны. Я так считаю. Безразличие к смерти. Ну, хороший, интересный идеал, конечно. Вроде бы как это снимает страхи какие-то, но с другой стороны это наделяет человека, вот какой-то другой составляющей, понимаете? Здесь его опорожнили, да, в этом месте, где у него был страх смерти, но заполнили какой-то другой консистенцией, субстанцией, понимаете? Какой-то религиозный фанатизм, я умру, чтобы попасть в рай, или, блин, к этим, к самым, как это, Валхаллу, понимаете? Ну вот стоит ли он того? Я не знаю. Я не знаю. Так. Гражданин сам, в зависимости от того, как себя чувствуешь, принимать решения о действиях в агрессивных ситуациях, как самостоятельное решение правильно для себя принять. Вот смотри, это надо заранее продумать. Хорошая книжка есть у Сэми Франка, была, не знаю, найдешь, если ее не найдешь. У него есть там в конце книжки, прям в конце, там последняя глава, там по поводу мировоззрения, философии, где он задает конкретные вопросы предлагает подумать. Вопросы Сэми Франка задают такие: готовы ли вы убить человека? И в каких случаях? И типа ради чего, и ради кого, и так далее.
готовы ли умереть, там, когда, зачем, почему, ради чего. Вот эти вопросы нужно, блин, заранее продумывать, понимаете? Чтобы потом принимать решения в экстремальной ситуации быстро. Там тело просто за вас будет принимать свое решение. Свое решение. Чаще всего, в большинстве случаев, это будет нормальное решение, и, в принципе, самообороны поощряемые. Самооборона относится к этому положительно, это нормально. Убегать. То есть вот прям избегать и убегать. Это нормальная тактика, нормальная стратегия. Все остальное это мерение пиписьками и тщеславие и эго, я сильнее, кто круче и кто сильнее и так далее. В большинстве случаев. Но есть случаи, когда убегать нельзя. Понимаете, да? Задруги своя. Ну, когда с вами близкие люди, ну как убегать? Я считаю, что тут надо идти вперед. Ну, есть еще какие-то другие ситуации, да, когда вы по ситуации смотрите, может, тут бежать и не надо, может, как бы можно дать кому-нибудь просто по рогам и все. Чего ж сразу убегать-то? То есть это же не является догмой тоже. Но нормальная стратегия это избегать, это убегать. А дальше смотрите по ситуации. Если вы не один, а с кем-то, то нужно защищать этих людей. Вот и все. А лучше, если вы вместе схватите какое-нибудь оружие, дубье, ножи, все что угодно, и вместе, так сказать, будете защищаться коллективной самообороной. Это прекрасно. А потом по сигналу, по свистку, по крику, какому-нибудь возгласу, паролю вы разбежитесь в разные стороны. Идеальная коллективная самооборона. Понимаете? Отзащищались, отсамооборонили, и хопа, и след простыл. Так что так. А иногда просто убежать, ну как бы, ну, вы смотрите свои силы, вы же знаете свои силы, свои возможности, если вы занимаетесь, тренируетесь. Вы примерно прикидываете, кто напротив вас. Не от каждого же бегать встречного, поперечного, да? И не каждому же деньги там отдавать, да? Ну, с чего вдруг-то? Вы, блин, понимаете, может, тоже берется наглостью, а если вы включили крепкого такого тоже агрессора в себе, то и все, и как бы вот так можно разойтись. И при деньгах останетесь, и бежать не надо. Так, гражданин сам, значит, в зависимости, вот так. Так что зависит от того, как ты чувствуешь. Состояние тоже очень важно. Иногда просто по состоянию чувствуешь, что-то не очень. Что-то тут, наверное, я. Ребята, все. И иногда в хорошем настроении, в добром таком, бодром. Ну ты че, блин, тут, ну иди сюда. То есть по-разному бывает, да? Сергей Носов. Хорошо для концентрации выражение здесь и сейчас. Это очень популярное выражение, оно прям стало, да, здесь и сейчас. Here and now. В субботу, ребята, выйдет мой второй урок медитации, где я рассказываю, как я делаю это упражнение. Поэтому смотрите, скоро будет в субботу в 13 часов. Гражданин сам. По автоматизму, по сути, наработка любого приема это стремяга к автоматизму. Вопрос, как этот автоматизм применять? Когда что по ситуации важно, способность быстро думать, принимать умение, решение это применять. Ну да, так нет, но и автоматизм это и есть не только исполнение технического действия самого процесса, а это именно и туда же должен включаться и на какой сигнал это происходит реакция. Я думаю так, иначе какой смысл, что за автоматизм? То есть автоматизм только в каком-то отдельном тепличном случае, это, мне кажется, не автоматизм. Блин. Автоматизм нарабатывается в разных условиях. То есть есть, допустим, какое-то техническое действие, или технико-тактическое даже действие лучше назвать, понимаете? То есть техника это там какие-то удары, да, какой-то бросок. Тактика это как какой-то включается пространственно-временное характеристики. То есть куда вы должны смещаться, куда вы должны двигаться, в какой момент времени. Это уже тактика. И когда вот это вот техника, тактическое действие у вас есть, и вы его работаете в разных условиях, да, там, не знаю, ну, грубо говоря, ну что у нас вот есть в этом мире, да, вы начинаете это менять, как настроечки, да, там подкручивать. Давайте-ка я громкости добавлю, а здесь я свет немножко уберу, а здесь вот у меня будет неустойчивая поверхность, понимаете, или наклонная какая-нибудь. Да, или он будет не один нападающий, а их будет два. Или у меня одной руки не будет, или у меня глаз подбит. Ну, тут можно импровизировать очень много, мы в свое время-то очень часто это делаем.
всякие разные помехи, они вот нужны для того, чтобы эта техника, тактическое действие и стала автоматическим более-менее, понимаете? Это вы можете применять в различных ситуациях. А когда применять? Это тоже отрабатывается вот в результате моделирования. Да, вот так любят это называть. Моделирование, самообороне называется. Моделирование. У военных, там, у спецназеров, киллхаус, да, в Крав-Мага. Сканирование пространства, анализ ситуации, принятие решения. То есть, как поступить в каждом моменте. Решение должно приниматься быстро. То есть, и промедление смерти подобно. Вот, я цитатник прямо. Старец цитатник. Так, гражданин Сан, способность быстрое решение принимать медитация дает? Да, конечно. Ну, я так уверенно ответил, я так быстро принял решение ответить на этот вопрос. А потом подумал, ну это уже не важно. Потом можете думать сколько угодно. Главное, ребята, есть даже у самураев такая штука, ну, у японцев какой-то метод, типа, решения, принятия решения. В течение, там, я не знаю, там, 2 выдохов или 3 выдохов. Слышали на такое, да? Там, или там досчитайте до 5 и скажите что-нибудь, да или нет. В любом случае, ребята, это не имеет отношения к гарантиям. Понимаете? Вот что самое интересное. То есть почему мы сомневаемся? Потому что мы знаем, что он, блин, хрен его знает, может быть так, может быть вот так, не вот так, не вот так, но тогда получается прокрастинация. Прокрастинация. Мы такие, эх, блин, и не знаем, что делать. В любом случае, ты об этом пожалеешь. Вот такое выражение, допустим, висит, я не знаю, где-нибудь в казино. В любом случае, ты об этом пожалеешь. Но ты просто примешь решение и будешь себя как бы вот за это, типа, молодец. Потому что здесь не связано быстрота принятия решения, она не дает тебе гарантии, что это правильное решение. Даже, может быть, чаще наоборот. Но дело как раз не в этом. Ты побеждаешь здесь с этим натиском, напором, нахрапом. Ты просто быстро это и сделал это, и ты раньше, и ты первый, и поэтому ты... Кто раньше встал, того и тапки. Кто сильнее, тут прав, кто быстрее, тут прав. То же самое здесь. Ты принял решение, ты проявил себя решительно. Какие вопросы? Победителя не судят. Блин, у меня сегодня просто высочайшая плотность цитирования. Так, гражданин сам по автоматизму объяснил, да? Ну, объяснил, да? Медитация дает, это почему я сказал так решительно да, ну, наверное, с целью продемонстрировать, как это надо решение принимать, как надо быстро отвечать. А с другой стороны, я просто уверен в том, что медитация отвечать. А с другой стороны, я просто уверен в том, что медитация просто дает тебе понимание себя. А раз ты понимаешь себя, то ты решение принимаешь тоже быстро достаточно. Потому что когда ты себя плохо знаешь, у тебя больше сомнения. Когда ты медитируешь, ты познаешь себя, и это ясность. Ты развиваешь более ясное понимание себя, своих возможностей. Поэтому ты понимаешь решение быстрее. Меньше хлама, меньше шума, меньше помех, понимаешь? Меньше мусора в голове. Медитация, она чистит. Ну, это фильтрация такая, да? Отсев такой. Ты просто смотришь на все это как... Поэтому ты принимаешь решение, потому что все ясно, тебе ничего не мешает, ничего лишнего нету. Я прям рекламщик медитации какой-то. Ну это так и есть. Потому что когда мозг захламлен, когда там слишком много мусора, слишком много разных противоречащих идей, хотя это нормально, да, то очень сложно принять решение. Но медитация это как раз то, что сводит все эти противоречия в, как бы вот, она позволяет им быть одномоментно. Противоречивость. Ты вроде бы да, вроде бы нет. Ты вроде бы есть, а вроде бы не существуешь. Это может быть и плохо, и хорошо, и черно, и бело. Вот как-то так. И это все видишь. Окей, гражданин сам. Это Экзюпери в «Маленьком принце». Все-таки, да? Это про звезды, которые зажигаются. Их не зажигают, они зажигаются. Так? Экзюпери все-таки, да? Гражданин сам. Еще против лома нет приема.
Если нет другого пистолета. Сергей Носов. Да, Джек Лондон, «Морской волк». Великолепное произведение. Да я Джека Лондона читал в детстве. Про золотоискателей. Там у него такие вещи он писал. Джек Лондон очень мощные такие. Хоть ты и не жил этой жизнью, но так проникаешься вот этими вот первооткрывателями Америки, вот этим духом авантюризма, такого пиратской такой вот ярости, такой. Так, другие, чуть не соскочил. Все, сейчас будем заканчивать. Токтаров как-то сказал, что бороться сложнее, чем боксировать. Так думать надо. У каждого по-разному. Токтарову, видимо, боксировать сложнее. Но то есть свои причины. Возможно, он просто начинал с борьбы и бороться ему привычнее, приятнее. По складу ума, характер, может, такой. Кому-то проще драться, бить, допустим, да? То есть мне как-то проще, например, интересней держать дистанцию и бить. Хотя бороться тоже могу. Так, Говор Лавр. Самураи далеко не свободные люди. Абсолютно не свободные люди. Они с этим причем согласны полностью. Они это признают. И у них такая идеология. Они как бы, ну, это воспитание такое. Они не свободные люди. Вообще не свободные. Свободные, может, какие-то это индейцы. И то. Где-то есть моменты, где не учатся. Да. Если брать такие как-то литературные персонажи, такие романтические, да? Ковбойцы, индейцы. Ковбойцы, да? Ковбои, если правильно. Говор Лавр, они зависят от хозяев, скорее всего, это секта. Секта абсолютно, да. Говор Лавр, скорее всего, более независимыми и самостоятельно были ниндзя. Но вот тут я поспорил бы. Они тоже зависят от своего клана. Это же все, блин, происходит в Японии, ребята. Там все это духом пропитано, служение, иерархии, вот эти вертикали, страты, кто кому чего, как должен, там и все такое. Это такая, ну, как бы, строение общественное, понимаете? Поэтому ниндзя, у них там тоже свои собственные кланы. Тем более, если их воспитывали с детства. Ну какой может быть свободный ниндзя, если он ребенком просто там оказался, его стали там тренировать, дрессировать, воспитывать, промывать ему мозг. Это как те же самые ассасины, понимаете? У дедушки Хасана на горе. Такие же, ну, собственно, ассасины, такие же ниндзя, такие же самураи. То есть все это, ребята, служение, это клан, это секта, это вот так. Так что не были они такие независимые. Но с другой стороны, они могли бы быть такими. Как и самураи, кстати говоря. Бродячие самураи, ронины, которые оказывались без хозяина. И вот они ходили, бродили, потому что харакири себе не сделали, сэппуку. И потом предлагали свои услуги, там где-то дальше уже ходили. То есть там тоже не все очень чисто, не все так прям как вот самурай благородный. Да разные были самураи. Гумус и у спартанцев, и ну как бы, да, с общепринятой точки зрения, ай-яй-яй, нехорошо. Ну, это вот так. Ладно, друзья, ну что, если вопросов больше нет, пора мне на урок изучать языки. Поэтому я вас всех обнимаю, сердечно вам, так сказать, желаю всего самого доброго, хорошего. Не теряйте бодрости духа, не теряйте огонь любознательности, будьте осознанными. Все, ставьте мне лайки, пишите комментарии и вот эти видео все мои смотрите и друзьям раздавайте, дарите. Окей, все, с вами был я, Макс Степанов.